Всем привет! В этом выпуске будет две короткие истории. Начнем. Зазеркалье. Глубокая ночь окутала маленький городок на западе, утопленный во мраке леса. Все жители были давно в своих домах, забравшись под теплые одеяла, чтобы укрыться от страшных легенд, рассказываемых о таинственном доме на холме. Этот дом, стоящий на самой вершине холма, был известен как Дом проклятых. Легенда гласила, что он был построен столетия назад и проклят с тех пор, как в нем было совершено множество необъяснимых и жутких смертей. Местные жители утверждали, что ночами видели свет, загорающийся в окнах дома, и слышали шепот, вырывающихся из его стен. Однако в тот день все изменилось. Молодой человек по имени Джейк решил разгадать тайну дома проклятых. Его друзья умоляли его не идти, предостерегая от опасностей, но Джейк был решителен. Он поднял фонарь и отправился к холму. Поднявшись к вершине, он вошел в дом. Первое, что бросилось ему в глаза, было ощущение старины и запустения. Дом был наполнен старинной мебелью, покрытой пылью и паутиной. Свет фонаря боролся с тьмой, проникая в темные уголки. Джейк решил исследовать каждую комнату. Он прошел через залу, кухню и библиотеку, но ничего необычного не обнаружил. Тогда он решил подняться на второй этаж. Перед ним открылся длинный коридор, в конце которого была закрытая дверь. Сердце Джейка начало биться сильнее, когда он подошел к этой двери. Его рука дрогнула, но он все же решил ее открыть. За дверью он увидел маленькую комнату, в которой стоял старинный комод с зеркалом. Когда Джейк подошел к комоду, он увидел, что зеркало отображает не его облик. Вместо него там был старик с ужасающим, исказившим свое лицо. Пугающая улыбка на лице старика. Старик шептал что-то на незнакомом языке. Джейк испугался и отскочил назад, но когда он вернулся к зеркалу, старик исчез. Это было невероятно странно. Он решил выйти из дома, но когда он открыл дверь, он оказался не внутри дома, а внутри зеркала. Он оказался в зазеркалье, где все было перевернуто с ног на голову. Другой Джейк стоял перед ним и смотрел на него с ужасом. Двойник Джейка направился к выходу из комнаты и закрыл дверь, захлопнув ее перед носом оригинала. Теперь Джейк оказался внутри дома, за зеркалом. Он понял, что это было проклятие дома, которое ловило каждого, кто осмелился войти. Ему придется провести остаток своей жизни внутри зеркала, стоя перед ним и наблюдая за внешним миром. Все жители городка долго искали его, но так и не смогли найти. Мрачная же легенда пополнилась еще одним именем в списке своих жертв. Местные жители утверждали, что ночами видели свет, загорающийся в окнах дома на втором этаже, и слышали шепот на непонятном языке, вырывающийся из его стен. Стук с того света. Дом Генри и Анны всегда был наполнен теплом и счастьем. Они были счастливо женаты уже более 30 лет и делили множество воспоминаний, включая их особое место, старый маяк, стоявший на скалистом побережье. Именно там они проводили свой первый совместный отпуск, и этот маяк всегда оставался символом их взаимной любви. Однако месяц назад Анна ушла из жизни, проиграв тяжелую и долгую борьбу с неизлечимой болезнью. Генри был в глубокой печали и чувствовал себя потерянным, без своей половины. Его дни казались бесконечными, бесцветными и одинокими.
И вот однажды, в середине ночи, он услышал стук в дверь. Этот стук был легким и едва слышным. Генри, недоуменный, спешно пошел к двери. Он распахнул ее, а перед ним стояла Анна. Генри открыл рот, но не мог произнести ни слова. Анна была в точности такой, как он ее помнил. Ее длинные волосы, ее глаза, ее улыбка – все было настоящим. «Генри, это действительно я», – сказала она с нежностью в голосе. Он был взволнован до глубины души. «Анна, как это возможно? Ты же ушла!» Анна положила палец на его губы, прервав его слова. «Я вернулась, чтобы провести с тобой последние дни, Генри. Наши души связаны навсегда, и ничего не может нарушить нашу связь». Генри не мог поверить своим глазам, но он хотел провести этот день с Анной. Они отправились к старому маяку, где провели столько счастливых моментов. Они гуляли по берегу, держась за руки, разговаривали о своих воспоминаниях и смеялись вновь вдвоем. День казался бесконечным, но когда солнце начало садиться за горизонт, Анна пригласила Генри подойти к самому маяку. «Генри, пришло время мне уйти», — сказала она. Слезы блеснули в ее глазах. Генри снова почувствовал себя потерянным. «Нет, Анна, пожалуйста, не уходи, мы можем найти способы быть вместе». Анна улыбнулась, но ее облик стал мерцать, словно его пальцы пронзали дымку. «Мы всегда будем вместе в наших сердцах, Генри, но пришло время мне уйти». И с этими словами перед глазами Генри начало расплываться, как дым, лицо Анны. Анна исчезла, и он остался один, стоящим у маяка. Генри сидел еще долго, пока ночь не окутала его. Его сердце было разбито снова, но он знал, что это был их последний прощальный момент. На следующее утро соседи обнаружили Генри мертвым в его доме. Его лицо было спокойным, словно он ушел в мирный сон. Врачи сообщили, что его сердце просто остановилось. Скорбящие соседи и родственники узнали о последней встрече Генри с Анной и поняли, что она пришла провести его в последний путь. Это был их способ быть вместе вновь, даже после смерти. Так закончилась страшная история Генри и Анны, их любви, которая преодолела даже смерть. И они оказались вновь вместе в своем особенном месте у старого маяка. Ставь лайк и подписывайся. До скорой встречи!